зоопарк ялтинский. Сейчас купим билеты. Ты смотри, а что мы можем ей дать? Банан. Мишель, дай ей тоже еще один банан. Нет. О, там тигрята, пошли посмотрим. Мясо? Нет, сказали, не надо им давать мясо. Пойдем взрослым дать мясо. Они спят. Да, такие няшечки вообще. Ой-ой-ой. У меня пеликаны такой. Мы поняли, что медведи едят еще морковку. Мишель, кто это? Это леопард, да? Ой, какие его. Какие у него зубы, да? Большие зубы. А у нас есть что кормить. Сейчас второй прибежит, ля. Тот сидит такой, думает. Ага, тут ему что дали поесть. А ты еще ту не проживал. Вот этому дай. Вот. Так, а так нельзя. А что он делает? Понять. Ой, Ля-ля-ля, что он делает? какой. Ой, Ты какой хорошенький. боже, он такой милашка. Я их по-другому вообще представляю. А я думала, они большие такие, Да, темные. и страшные. Ой, ты какой сладкий. Кто это? Иди скорее знакомься. Точно такая же зебра. Так это ж она и была. Он такой Привет, привет. Вау. Можно? Если вы будете туда не приду, я не могу контролировать. Можно, ты попробуй, достань. Иди ко мне. Давай покормим зебру, она есть. Уж кормили, ты чего? Иди ко мне на руки так. Я могла их прямо с пальцем брать. Тебе дам с пальца, ага. Давай, сюда.
Да не бойся. Мишель, ты к жирафу идешь? А что будем делать? Будем его кормить, Мишель? Ты не боишься жирафа кормить? Привет. Какой ты большой. Мишель, скорее бежи. Да, можно. Капусту можно ему дать. Да, можно, не бойся. Глянь, как он язычком так. А? Не язычком говорит, не бойся, Лер, давай, он ничего не сделает тебе. Дай ему, он хочет. На язычок давай, ложи. Иди сюда, мой хороший, ложи на язычок. Давайте, подниму на руки. Мишель выбрала самое безобидное животное. Ага. Которая теперь как щипанула за пальцы. О, молодец. Ты молодец? Не хочешь? Пошли. Иди корми. Бери капусту. Давай, просовывай ему вот так вот. Не Кидать не кидай. надо. Вот так Подходи. сверни и давай. Вот не бойся, давай, я держу ручку. Вот так. Молодец, Мишель, молодец, Лера. Давайте, у них пусть хотят. Ой, молодец какая! Да, она поцеловала тебя, да? Мишель, это кто? Верблюд, да? Первый раз на колесе обозрения, да, Мишель? Лера, ты не первый, ты уже каталась? Да, с папой. Мишель, как тебе впечатление?